же добреет до конца. Ну, давай, мы потом Все снимаем. Вань, колобок в три состава. Мечта. Прилетел домой, как птица, прилетел, как птица, и я снял погон и петлицы, и уже все волосы такие. Чупом выбри! Делай шпины по бокам оставь. Этого самого, как этот доктор разговаривал? Который этот самый тренирован. Купетман. Купетмана сделай из него. Лёд? Под ногами? Майора? Давай! Майора? Давай! Серьезно, лед под ногами майора? Нет. Давай, кстати. Ты пошутил или нет? Нет. Играй! А у нас не осталось ничего, мы врём. Всё, что мы можем, это быть не что. Мы лёд под ногами майора. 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 Когда я с ними, я перестаю играть. И руки, и цветные слова. Они держат того, им на всё плевать. А майор идёт их уничтожать. Никто из них не приготовился, никто не поймёт. Но майор постоянно майор упадет, ведь мы лед под ногами майора. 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 И пока будет свой залет, и майор постоянно за майор упадет. Солдатами умирают, солдатами не рождаются, солдатами умирают.
что там еще у него? Колю собирайте, что ли? А? Колю. Колю? Да, Колю. На все случаи жизни. Какой Коля? Коль, давно это было, давно это было. По-русски я плакал, разгневан на воле. А вот так вот представляете? Костик, завлекушка, завлекушка. Коля Лукич. А, я Лукича вообще не люблю. Вон из моей квартиры. Это туман. Это ты умеешь, да? Я умею что-нибудь такое. Yes. Не помнишь? Не. Ну нет, не было. Джон, ты можешь играть сейчас? Да, у тебя будет. До меня осталось. Следы давай. Ревертил. Так, ты мне достанешь? Чтоб напрячь. Шафра, бумажка. Кто знает, где у меня веник лежит? Я не достану пока. Катя. Андрюк, можешь вот из... Андрюк, вот чехол рядом, а в чехле бумажки лежат. Давай, я уже в кармане чехла. В кармане чехла. Нет, Эндрю, прекрасно. Не дергайся. А если дернусь, ты чё? Этим утром я принял решение. О, принял решение. Следы. Это друг человек или нету? Следы. Это только то, что осталось. Но следы, не размытые морем вдоль моря. Следы, словно ветви, вдоль окон до желтой березы. И вновь вокруг дома, вдоль окон до желтой березы. К лицу моему этим утром я принял решение, принял решение. Следы от сапог, от ботинок, от туфель, босые следы, уходящие в лес или в дюны, по морозной примятой траве, по первому снегу. Следы, это был человек и нету. Следы, это только то, что осталось. Но все остается с тобою навеки. Все с тобою навеки уходит. А тебе уже ничего не страшно, если утром, а не днем и не ночью. Если утром, а не днем и не ночью, один на один с собою, один на один с собою. Ты принял решение, принял решение. Если утром, а не днем и не ночью, один на один с собою, один на один с собою. Ты принял решение, ты принял решение. Этим утром я принял решение, принял решение. Ну, кепнули. Дайте вкепнуть, что ли? Да, вкепнули. Держи. Андрей, положи обратно, пожалуйста. Держи. И налей.